Середа 30 квітня фан-бар банка капелі мікрофон. А який відкрити мікрофони? Який стендап, коли така погода? Флір чи стендап просто стендап, стендап. А, Два дня в неделю получается. Открытые микрофоны, да. О, чувак. Привет. Это самый известный блогер. Я, я очень смотрю, я смотрю, я два твоих. Ты держишь динамику. Мне интересно посмотреть. Ты подписался? Я не знаю, как подписываться. Так все кажут. Лызанов, то лизанов. Девочки, все нормально. У вас все нормально в вашем телефоне? К своей девушке на страницу в фейсбуке и узнал, что она ходит на курсы Миньета. Я долго думал, как на это отреагировать, а потом лайкнул. <плодисменты> что самый сильный мотиватор это угол залезницы. Просто что нас заставляет пройти 17 вагонов за бухлом? На самом-то деле, да, вот буквально на днях у меня вот выскочила да, родинка э, в виде лица нашего президента, вот прям на шее, поэтому я сегодня в гольфе, это первое. Вот сейчас стою и думаю, вот мне ее сводить, либо может годика на 4 оставить, посмотреть, что будет дальше. Вот. Да кого ты вешаешь? Судя по что нам, да ты ж глиномест. Спасибо, спасибо, воображаемый жлобоватый зритель. Нет, девушка, и я вот готовлюсь к тому, что она станет кем-то кем, -то, кем -то больше, чем просто девушка. Кентавром! Не, серьезно, кентавром! Нет, э, типа женой. Лучше гитаром! Ее, прикинь, позвал в кино, она такая сидит, ты ее чукаешь, она и гок гокает. Знаете, вот Валера плюс Житомир. Это вообще какое-то нереальная комбо. Я уверен, что если эту комбинацию ввести в какой-то игре, можно увидеть нехуйственное фаталити. <плес> я немного картавлю, и поэтому с 8 лет я начал ходить на курсы французского языка, <плес> потому что родителям... родителям показалось, что это более правильно, чем отвести меня к логопеду. Одни, как у меня мне в в наших отношениях главным буду я. Хераси, думаю, Ну ладно, будеш в відношеннях президентом. І що? Я буду прям як Порошенко. Та будь-хоч ти як Обама, аби не втік, як Янукович. Президент обирається на 5 років. І якщо народу не понравиться, то вже на другий срок тебе ніхто не возьме. Якщо вегетаріанець вип'є чайса звіра боєм, он убьется, по поєдіним соображенням. Если вегетарианец съест мясо, он лишится вегинности. Весна приходить новості, всякі нові. Я взяла мікрофон в руки і одразу в караоке згадалась. Я якби чоловік гнусний, то караоке для мене це найкращий мета самореалізації. І Я, в принципі, так фанатка Ларіси Доліни. Е, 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 трошки би, звісно, пофлітувала з Шуфутінським, но він все-таки мужчина вже в возрасті, мало що з що відбувається. В дитинстві я хотів бути Джекі Чаном. не как Джеки Чан, а быть Джеки Чаном. Потому что когда ты ребенок, для тебя не существует слова невозможно. Сначала школа, потом университет, потом я Джеки Чан. У него были бы фотографии мои с самого детства. Вот я на утреннике в детском саду, вот я в первый класс, вот я выпускник. И вот я, блядь, Джеки Чан. А у меня подружка, она поехала работать фотографом в Африку надо какой-то курорт. И, в общем, она выкладывает вчера в Инстаграм фотографию, где она сидит на крокодиле. На живом крокодиле. Серьезно, это был... Сука, это был огромный крокодил. Серьезно, вот знаете, вот как на свадьбе в селе скамейки, <с> вот так же на этом крокодиле прям все родственники жениха не могли бы сидеть. Правда. Последний раз, когда я здесь был, меня тут ограбили. Как в народе говорят, если ты хочешь... Куда-то вернуться, нужно оставить монетку. Э, судя по той сумме, которую я оставил, я здесь должен жить. По-любому у каждого есть такой друг, ну, который говорит, ты чё, ты не знал? Ты реально не знал? Ты, ты, ты реально не знал? Ну, друзья, которые любят сделать из тебя долбоеба. И, в общем, недавно ко мне приходит такой друг и говорит, ты чё, ты чё, ты не знал? Ты реально не знал приложение Маскарад? Ты, ты что, бомбы убежище живешь? Ты ты, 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 реально не знал? Ты давно был на дробанке? Нет, ну... И... В общем, суть этого приложения, что оно меняет твое лицо на, на другое лицо. Эм, многие знают это приложение, да? да? да. А, а кто не знает? Поднимите руки. Ты чё? ты реально не знал? На дробанке? Ну ладно. Я как бы на базаре недавно. Подрался с бабкой, да. Я понимаю, силы не равные, да, у нее палка. Вот, и опыт, да. Я, я три года уже не курю, да, вот недавно начал, покупаю сигареты поштучно, подхожу, говорю, мне парламент. Она такая, ты Сука, я знаю, что три, да. Вот, три. Вот сука, терпеть не могу, таких людей вот, за гривну давится, блядь. Ты себе не заработаешь, что. На пенсии разорвалась, морда в платок не влазит. Знаешь, я не так начал, да? Я сдалека зашел, вежливо, аккуратненько говорю, что ты пиздишь? И я узнал, где она живет. И, да, у нас будет разборка, да, вот, в пятницу после трех. Заберу сына из садика. Вот, отпрошусь у жены и пойду. Лана вот. Чубаха. И Артур Петров. В следующую среду здесь, как всегда, всех будем рады видеть. Целую мам. Сегодня видел у тебя какие-то там энные по килкости открытый микрофон, Тандари Банка, вечерний шоу, диалог с Тинда Пором, Валерий Иващенский между прочим, в первый раз сегодня выступает. Я просто сильно перенервничал. Массы, держи просто такая. Тебе это понравилось? Да конечно. А ты долго готовился до своего первого выступления? Честно, да. Скейки. Был материал, то есть он написан был уже достаточно давно. Мы его просто шлифовали постоянно с Вовой. Вова, Вова, покажем. Да. Соавтор. Або. Думаю, а, ти давай блок, так? Звісно. Або. Я твой фанат такой, типа. Популярний. Дві да. один. Треба ще двох ну, знайти. Ну, я вже один. Подожди, давай теж прямо. Все, і моя Два жінка, понадобі. все зійшлось просто. Три фанати ми. Артур, да. як впечатлення, подожди, дай, зніму тебе, красавця. Виграв, виграв! Нет, мне на самом деле Паша в последний раз, когда я с ним общался, спрашивал о целях. Я говорю, ну классно было бы вторую банку выиграть. И я выиграл вторую банку, это третья. Вот круче, чем первая и вторая. Круто, ну сто да? Сто гривен. Вы на эти ножички. Боже мой, люди мои. Ты, гад, снимай, я хоть Ты думаешь? А вы думали, меня уже не типа, им уже можно? Все, Миша, пока. Що мене похвалили за блог, розказали про влоги, які самі цікаві. Це приємно, це було набагато приємніше, мабуть, ніж коли після стендапу говорили, що там смішно щось. Люди навіть помітили, що я участвувала в блозі. Нікол мечевський, що міра, я тебе бачу. Він давно на тебе дивився. Як тобі сьогоднішній відкритий мікрофон? Хороший. Того і Мирослава не багато в блозі, бачите? Хочеться відповісти на першу критику по влогам. Якість я не можу, в принципі, краще зробити відео. Я б з радістю, але в мене немає грошей. Давайте так, давайте як тільки як тільки в мене з'явиться 500 підписників. Це багато чи мало? Тільки в мене з'явиться 500 підписників, я куплю хорошу камеру і буду ходити з петличкою. Ми вдома, ми прийшли з відкритого мікрофону, і великий плюс, що все-таки нові люди весь час е приходять в банку. І... Багато дівчат хочуть читати стендапи. Не знаю, можливо, так вони хочуть е знайти хлопця. Єдиний мінус, який сьогодні помітив, в нові коміки, які приходять, вони е говорять на суржику. Е якщо ви говорите вже з суржиком, то пояснюєте, чого ви говорите з суржиком. Суржик не зробить ваш стендап смішнішим. Суржик зробить вас менш інтелектуальнішим, менш словесно збагачуємо. Збагаченою людиною. І це я маю простим людям розказувати? Це тема твоєї дипломної роботи? Я підготував невеличкий дайджест спеціально для вас, щоб ви знали, що вас чекає і куди можна сходити на наступних вихідних. Анонс, Анонс невеличкий. Ти мені довго. Це мій блог. Я спеціально для вас підготував невеличкий анонс дайджест, коли ви можете сходити і де ви можете прочитати стендап. Тут якась буде заставочка, я потім придумаю. 1 квітня розпочинаються стендапи в Option Plaza. Стендапи будуть проходити кожну п'ятницю в місяці квітні. А також 1 квітня буде стендап Choice в в Холі, організатор Рома Зварич. 2 квітня це стендап. 3 квітня Ліга Сміху на Лугу обов'язково приходьте, Ліга сміха центр. Це вже одна четверта здається, якщо я не помію. Починаючи з наступної неділі, все починається з вівторка. Відкритий мікрофон в Амігос барі на контрактовій площі. Шостого середа традиційно відкритий мікрофон в банці. Сьоме квітня четвер. Мама хатала відкритий мікрофон Red Doors Метро Арсенальна. сет ліст імпровізація в Барі. 8 квітня. Стендап. Той день ніхто не знає, просто пишіть свято і 9 квітня, субота, стендап тайм, Нівкі Холл. 10 квітня 10 квітня сама грандіозна подія, яка можливо була в Києві. Дуже великий концерт стендап в НАО. А, ну і ще, серйозно, дружина моя. Хоче прочитати стендап. Ну, як хоче, вона вирішила, що напише стендап і обов'язково прочитає в банці. І її треба просто підтримувати. Тому напишіть 5 коментарів. Мирослава, виступай, бо причина, чому Мирославі треба виступити. Якщо не збирається 5 е коментарів, е вона виступить обов'язково в банці, і я зніму цей позор. Ти гарно виступиш, я чесно. Ні, Мирослава сама пише стендапи. Tyś, ty szczebasisz w se... <laughs>